записи. Проверить свой выигрыш можно на сайте бонусзаздоровье.рф, указав номер сертификата вакцинированного. Более 10 резидентов, 3 года практики и новые бизнес-проекты. Бизнес-инкубатор Ленска успешно справляется с работой. В свободное плавание в скором времени отправятся первые выпускники. Кому нужен бизнес-инкубатор и что дают его услуги начинающим бизнесменам? Об этом узнавала Анна Кожевникова. Колыбель для начинающих предпринимателей. Именно здесь набираются опыта молодые бизнесмены, прежде чем стать матерыми акулами в своей деятельности и понять, есть ли предпринимательская жилка и не прогореть. Неплохо на стартовом этапе иметь поддержку и льготы. Для этих целей в России созданы бизнес-инкубаторы, даже в таких маленьких городах, как Ленск. Это сопровождение бизнес-проектов в течение 3 лет. Именно столько занимает процесс бизнес-инкубирования. Помимо этого, льготная аренда помещений. Бизнес-инкубатор – именно то место, где начинающий предприниматель может получить комплексную поддержку. Также на базе бизнес-инкубатора размещается центр «Мой бизнес». Здесь оказывается поддержка не только начинающим предпринимателям, но и уже опытным. И эту поддержку высоко ценят новички. Например, логопед-дефектолог, недавно открывшая свой кабинет в бизнес-инкубаторе. В бизнес-инкубаторе я уже практически месяц, и мне очень нравится здесь, и не только мне, но и детям. Здесь больше пространства, мы можем здесь побегать, попрыгать. И очень удобно, что родители могут и посидеть внизу на удобных диванах. Также привлекает и сама аренда, и размещение. Можно сказать, скоро здесь будет практически центр нашего города. Ну а первые резиденты, которых уже в течение 3 лет ведет бизнес-инкубатор, сегодня твердо стоят на собственных ногах и готовы пуститься в свободное плавание. Постоянно устраивают мастер-классы какие-то очень полезные. Да, вот недавно один из последних был по финансовой грамотности. Далее здесь также можно полностью воспользоваться конференц-залом для каких-то своих мероприятий личных. Также нам выделяется здесь проектор постоянно. Сами руководители бизнес-инкубатора также нас постоянно поддерживают. Этот резидент постоянно пополняет спектр своих услуг по доп. Образованию. Благодаря Наталье ленчанам стали доступны такие IT-технологии, как нейрогарнитура, которая позволяет силой мысли управлять процессами памяти. В диковинку для нашей провинции первый опыт одного из резидентов бизнес-инкубатора «Сити-фермы». Сити-фермерство сегодня популярный мировой тренд. Он активно развивается в России, особенно в Якутии. Ведь у северян всегда не хватает витаминов, а в микрозелени их содержится гораздо больше, чем во взрослых культурах. Например, это редис. По вкусу не отличается от того, что растет у нас в огороде. Всего на базе бизнес-инкубатора работают 11 резидентов, 6 из них самозанятых. В те редкие периоды, когда снимают ограничительные меры, руководство бизнес-инкубатора проводит различные мастер-классы, видеоконференции и прочие реальные и виртуальные встречи с маститыми бизнесменами республики. Ведь пандемия сама по себе сказалась негативно на всем предпринимательском сообществе, а по начинающим ударила основательно. Но резиденты бизнес-инкубатора это время переживают легче, имея такую колоссальную поддержку. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Музей истории Якутска проведет выставку-конкурс декоративно-прикладного творчества «Тайны елочных игрушек» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии». С 16 ноября по 4 декабря горожане смогут представить в музее свои новогодние украшения для участия в конкурсе в 3 номинациях: ретро-игрушка, современная елочная игрушка и елочная игрушка «Символ будущего года». В каждой из них жюри определит по 3 победителя, которые получат дипломы и ценные призы. В Якутске полным ходом идут ремонтно-восстановительные работы бывшего здания Дома казначейства 1909 года. Сегодня там размещается галерея зарубежного искусства Национального художественного музея республики. Объект культурного значения восстанавливают в рамках федеральной программы развития культуры и туризма уже 2-й год. И совсем скоро он распахнет свои двери в обновленном виде. Подробнее в материале Ульяны Шагиной. Лепнина под золото, дубовые стенды для картин, мраморный керамогранит. В таком виде уже к концу года распахнет свои двери галерея зарубежного искусства. На сегодняшний день уже завершающий этап. Ведутся работы по отделочной работы. И в данное время идет монтаж системы видеонаблюдения, сигнализации и пожаротушения.
В прошлом здание Якутского областного казначейства сегодня является объектом культурного значения. Это один из наиболее сохранившихся домов дореволюционной постройки в Якутске. Находилось оно на пересечении улиц Правленская и Казарменная. Сейчас это улицы Петровского и Орджоникидзе. Подлежало реставрации, здание старое. Ну, проблемные места были, где кирпичи где-то отошли и так далее. Все полностью восстановили. Работы по восстановлению памятников архитектуры очень затратные, поэтому за них берется не каждый. Тем более реставраторы должны иметь специальную лицензию. Тем не менее, проект по их сохранению в Якутии ведется. Многие из памятников сегодня находятся в плачевном состоянии, практически под угрозой уничтожения. Видите, вот вокруг все уже новые дома. Этот новый город наступает на старый, он исчезает. И наша задача сохранить. Делали осмотр территории. Вообще там где-то мы насчитывали 37 домов, которые имеют историческую ценность определенную. Да, вот, архитектурную, историческую ценность. К сожалению, с каждым годом их становится все меньше. В планах восстановить и этот дом художника Валериана Васильева, построенный в конце 19-го, начала 20 веков. Его должны перевести в район Залога, где находится охранная зона номер 2. Находится дом в самом центре Якутска, напротив парламента. Семья Васильевых проживала здесь в 50-х годах, а в дореволюционный период он принадлежал одной знатной горожанке. Кстати, точная копия этого дома находится в старом городе. Пока его строили, настоящее здание почти кануло в лето. Вот почему так важно восстановить его и сделать это как можно быстрее. В них история, потому что в старом городе ты пройдешь, не ощущается той энергии, да, той старины какой-то, да, вот. А когда стоит настоящий дом, старый, именно сделанный мастерами 19 или начала 20 века, то это могут изучать архитекторы, да, она имеет уже такую определенную профессиональную ценность. Это с них могут писать картины художники, потому что это будет действительно правда. Переедет в заложную охранную зону и дом купца Гаврила Никифорова Монетта-Холла. В планах восстановить еще 2 старых объекта. Дом писателя Дмитрия Сивцева Сорона Амаллона и здание на Чернышевского, 28. Работы по их восстановлению уже начнутся в следующем году, чтобы новое поколение якутян могли иметь возможность прикоснуться к настоящей истории. Не на фотографиях, а вживую. Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Якутск. Во Владивостоке прошел семинар по вопросам организации 7-х международных спортивных игр «Дети Азии». Известно, что размещать детей-спортсменов планируется в корпусах Всероссийского детского центра «Океан». Кроме того, во Владивостоке к проведению игр обновят инфраструктуру города, отремонтируют спортивные объекты и подготовят масштабную культурную программу. Напомним, что в Приморье уже запустили часы отсчета времени до начала игр. После капитальной реконструкции в сентябре в Алдане был торжественно открыт спортивно-оздоровительный комплекс «Энергетик». Между тем, бассейн до сих пор не запущен. Вновь возникли проблемы технологического порядка. Все неполадки должны быть устранены до 15 ноября. Такой срок обозначил глава республики Айсен Николаев. Примет ли бассейн пловцов в ближайшее время? Подробности у наших алданских коллег. У юных спортсменов тренировка начинается с традиционной разминки. В самую младшую группу секции самбо и дзюдо в спорткомплексе «Энергетик» входят дети 6-7 лет. В тренажерном зале форму поддерживают пловцы. Также позаниматься здесь могут все желающие при наличии сертификата о вакцинации. В данный момент у нас посещение спортивного комплекса составляет в сутки в среднем 160 человек. Спортивный комплекс потихонечку набирает обороты. То есть секция самбо-дзюдо растет, вольная борьба растет. Ну и сейчас, когда уже запустим секцию плавания спортивного, тогда уже выйдем, наверное, на наш нормальный уровень по посещаемости. Пока занятия у пловцов проходят на суше, в бассейн дети и подростки перейдут в ближайшее время. Сейчас здесь ведутся работы по наладке системы перелива. На этапе монтажа оборудования предвидеть проблемы не представлялось возможным. Коррективы, которые вносятся в настоящее время, обнаружились с заполнением бассейна водой. Пришлось на ходу менять решение. Немножко затянули в связи с тем, что вся клеевая составляющая, она очень такая серьезная, потому что она работает в агрессивной среде, и все позиции заказные. Тонкая ювелирная работа, да, сейчас нужно прям в нулевых допусках все сделать, поэтому мы постоянно прибор стоит на площадке, постоянно контролируем. Некорректная работа переливной системы связана с погрешностью по уровню бортов чаши. Недочеты, допущенные прежним подрядчиком, устраняются в экстренном порядке. Мы планируем общестроительные работы закончить к понедельнику.
полностью все с оклейкой пленки и с выравниванием бортов. И, соответственно, с наполнением бассейна, это ориентировочно числа 17-18, он уже в полной мере функционирует. После выравнивания уровня бортов края чаши будут покрыты специальной нескользящей пленкой. На выполнение задачи, сопряженной с тонкой химией и высокой степенью мастерства, потребуется пара дней. С запуском бассейна количество детей и подростков, посещающих секции спорткомплекса, существенно увеличится. Как говорит служба государственного заказчика, 17-18 числа мы запустимся в полной мере и уже будем готовы объявить набор в секцию плавания. Секции спорткомплекса «Энергетик» дети начинают посещать с 6 лет. С этого же возраста можно будет записаться и в секцию спортивного плавания. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. К этому часу это вся информация. Хорошего дня.